Я самый первый есть к тебе, обращаемся к Богу, который прощает нам грехи наши в Христе Иисусе. И совершенно четко и ясно осознаю, что грех ведет к смерти. Господи, спаси и помилуй мою душу, потому что я страшно стыжусь того, что я сделал предшествующие дни. И даже и сегодня совершаю, если не на словах и не на деле, но в мыслях своих. Поэтому вот перед тобою я стою, и нисколько не оправдываю себя, ибо я всегда виновен перед лицом твоим. Перед тобою не оправдается никакая плоть. Суть себя начинаю и прошу тебя, Господь, рассмотреть мои просьбы, мои молитвы, мои ходатайства и удовлетворить их положительно. Потому что, Господи, я знаю, если ты будешь судить меня по моим беззакониям и по моим грехам, от меня ничего не останется, но я уповаю на твою милость, на твое милосердие, на твою благость. И прошу тебя, Господь, очистить меня от всякой скверны, очистить меня, Господь, от всякой страсти, от всякого гнева, гордыни, раздражения, любостяжания, самолюбования. Многие страсти болят меня, но тем не менее я уповаю на тебя, знаю, что с твоей помощью и твоей поддержкой при молитве о том, чтобы Духом Твоим Святым ты укрепил меня, я прошу, Господь, чтобы ты от всего этого очистил меня, потому что со всякими страстями, со всякими грехами и беззакониями не войду я в Царствие Твое, не войду я в присутствие Твое. Сегодня мое служение Тебе будет бесполезным и никому не нужным. Но Ты, Господь, любишь меня, и я отдаю себя в руки Твои. Поступай со мной так, как Ты по своей милости и по своей любви желаешь и хочешь. Вот я перед Тобой, Господь, перед судом Твоим, перед любовью твоей, прости меня, я знаю, что тебе все возможно. И преисполни меня вместо страстей и грехов твоими добродетелями, Господи, как то кротостью, смирением, великодушием и всякой другой добродетелью, Господи, поставь меня на истинный путь спасения, научи меня, Господи, совершать заповеди и приносить покаяние чистосердечно, сокрушенным и смиренным сердцем. Господи, прости мне согрешениями, которыми оскорбил я благость Твою. Восстанови во мне образ Твой. Святой Отец, помилуй нас. Боже, очисти грехи наши, только прости беззакония наши, святой пости исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Давайте встанем.